Поэма «Други» в память Юрия Ватякова. Средь нас парней 60-х, остроязычных и лохматых, ты самым классным, Юра, был. И в нашем городе ты слыл супер талантливым и честным. В поход с этюдником ходил, рисуя горы, кайф ловил. Я вспомнил прошлое сейчас, когда дурили всюду нас, и маргиналов затирали, за правду лишнюю сажали, по пунктам строгим и указам партийных лидеров приказов ребром стоял вопрос: ты чей? Любезных хитрых стукачей и сверхвнимание к тебе, агентов клана КГБ. Якус тогда был деревянный, дыра дырой, провинциальный. Шумел камыш под окнами всегда, воняла в яме желтая вода, пыль грязных улиц на ногах, туман вина у чуваков в мозгах, и чувство времени убито, густой вонючей жижи быта. Так жили все, ели, спали, по фильмам, книгам только знали, что там, куда вдруг улетали птицы, есть мир другой, есть заграница. Там далеко, за горизонтом, как говорили за бугром, был город Рим и Сити Лондон, Вилле, Париж и Вашингтон. И там, где солнышко заходит, другой пейзаж, другие всходы, и человек, дитя свободы, мог правду смело говорить, открыто, честно все творить. Пусть снег кружится, ливень льет, мы знали, ночью к нам придет всегда из радиоэфира желанный гость другого мира, торжественно прекрасный поезд А. Та-та-та-та-та-та. Америке далекий джаз привет, а был на джаз у нас запрет. И поезд А, надежды свет, был лучшим стимулом тех лет под звуки бурной чаттануги и ритмов рока, буги-вуги. Самозабвенно мы лобали, раскрепостившись все орали, трясли в так ритма головой. Как было классно, боже мой! Стихи Бодлера мы читали, и Менгея обожали, и жили мы тогда с мечтой о жизни лучшей, золотой. Своим чужие мы всегда, фанаты джаза и да-да. Враги тупой советской зоны, стиляги, гордые пижоны. Ну сколько можно гнить и тлеть? И семя, спящее в земле, вдруг бурно смело проросло. Другое времечко пришло, другой бомонд, другое поколение. Кто хочет так, как дядя Ленин, сей дохлый мир поставить на колени? Мы, потрясатели эпох, 60-х антилохи. Ну а потом была Москва, все ново, краски и слова. Вперед, старик, работы тьма, от смелых тем кружилась голова. Но скоро оттепель закончилась, похоже, и брежневские вдалили морозы. Скатились все в глухой застой. Опять не надо, плохо, стой. Вернулись, Юра, ты и я, на круги старые своя. Такой шалман, опять обман. Держи пошире свой карман. И мы, естественно, свернулись, однако в страхе не согнулись. Мы не сломались, и причем пошли другим, своим путем. Язычники, по сути, оба. Творением предков мы возвернулись снова, рисунком древних ленских скал. Ах, где предок наморал, как в жизни смысл без оленей. И лось, а лось как символ всей вселенной, социализма тем в отличие. Пошли путем иноязычия, путем находок и открытий, разгадки снов, своих наитий, путем алгысов и камланий, забытых мифов и преданий. Да, все путем, ты, Юра, говорил, и вдохновенно, радостно творил. Стал рисовать свободно и легко, все образы шедевра Ланхо. Вот потекли другие годы, и звал до сдачи дух свободы. Я человек других стихий, писать по-новому старался, от прежних форм избитых отказался и перешел на белые стихи. Ты начинал от опыта всезанно, потом пришел к фантазиям шамана, нашел искусство истинный исток, в себе соединив и Запад, и Восток. Как график, Юра, ты многого добился,
И до глубин дойдя, не остановился, и дальше в творчестве своем пошел. Ты к иллюстрациям пришел трагедий Уильяма Шекспира и произведений лучших в мире писателей, поэтов и фантастов. И рисовал ты много, часто, забыв про сон и про еду. Так было, видно, на твоем роду написано, что был творцом, в этом деле молодцом. Так рано смерть взяла с собой тебя, такого молодого. Оборвалась, как нить, дорога, ушел без злобы всех любя. Как, Юра, пусто без тебя. Ушел путем любимого отца, достойно, не потеряв лица, испив вино победы до конца, и лист сорвав лаврового венца, как ангел белый ты в облака ушел, в мир самых случаев ты вошел, и, наконец, свободным став, оставил людям на своих листах метаморфозы страсти века, сокровища большого человека.